Чигирява, братва! Ты видел этот, что там Мадварбил натворил, блядь? Там, блядь, сколько там? Бля, пацан влетел, конечно, там, пиздец, дочитакался, ебать, блядь, доигрался нахуй. Ну, короче, влетел он космически, да, бля. Просто сейчас, блядь, по всему интернету, я, блядь, смотрю там все, блядь, Варламов, блядь. Бля, я захожу, Усачек, все у меня, блядь, каждый второй ролик, понял, в Ютубе, блядь, это чисто вот Эдвардбил, там, блядь. А таких аварий в день происходит просто, блядь, ну, да, каждый день такие аварии, реально. Обсуждают именно, короче, вот его, блядь, да? Нихуя себе инфоповод какой-то. Как бы, да, ну, понял, в чем хуйня? Как бы мы с тобой не знаем, реально на 100% подрезали его там, либо там он отвлекся, блядь, либо еще какие-то там факторы сыграли, то, что он, блядь, ну, реально просто взял и вылетел, блядь, понимаешь? Это с одной стороны. А с другой стороны, реально, вот, блядь, когда показывали, что у него там 600, нахуй, штрафов, блядь, это пиздец просто, блядь. Ну, мне кажется, что его, блядь, присядят, блядь, по-любому. Вот, блядь, Ефремова, блядь, ну, посадили. Кому кайф оказаться в такой ситуации, да, блядь? Вообще никому. Это хоть, блядь, Эдварду Биллу, хоть, ебать, Бараке Обаме, блядь, вообще да, похую. А, ну, короче, что, еще одна новость. Поступила, короче, жалоба на Моргенштерна, блядь. Ну, тот клип, где он... Типа как Иисусе, как который, батюшка танцевал. Ну, который, да, который мы снимали, который ты нихуя не выпустил. Слушай, ну там поступила как бы жалоба, только там только жалоба поступила на то, что он может оскорблять чувства верующих. Бля, ну я вот как, бля, ну как вот сейчас можно оскорбить чувства верующих клипом, блядь, ну вот в церкви, я не пойму, блин, ну... И вообще... потом все полуголые танцуют. Да, ничего ему не будет, заебал, блядь. Скажет. Отмажется. Извините. И все, блядь. Че мы слушаем сегодня? Пятница премьер, блядь. Пятница, ебаный премьер, блядь. Короче, я тебе, знаешь, что скажу? Вот я этот патрона послушал и не раз, короче, знаешь. И что-то, я говорю, да. Ну и что-то, короче, знаешь, уже вот он уже такой. Он уже такой, да, короче, типа уже прикольней, понял? Уже прикольней. С первого раза как бы... Блядь, блин, и я понял, проанализировал эту историю. Если бы он в этом треке, бля, он раздавал бы просто, понял? Не вот это, бля, мой патрон, патрон, да-да-да. Оно же как-то меланхолично было, заткнись. А если бы он это, бля... Как он обычно, как он во второй части припевал, патрон, патрон, вот так вот, да, если бы он орал, блядь, если бы он орал, это было бы, блядь, просто охуенно. Я же об этом и говорил в прошлом видео, то, что, блядь, это было бы просто. Когда он, сука, подымает, это прям охуенно, бля, звучит, да, вообще. Короче, да, пятница премьер, блядь, ну, сегодня мы будем слушать, там дохуище всего. Блядь, ты мне что-нибудь нормально включишь, или ты мне опять вот этих, блядь, малолеток, блядь, хайпажоров, блядь, включишь сегодня? Будут, блядь, нормальные треки сегодня? Пару известных исполнителей будут. Я, блядь, сейчас уйду, нахуй. Я сам не слушал, сука, у меня соблазн, нахуй, был, блядь, сегодня, блядь. Заебал, блядь, давай, вот ты мне включи сразу какой-нибудь кайфовый трек, чтоб я ебать. Все, нахуй. Сумки налик, карманы к налик, я прячу налик даже за телек. Два миллиона на воскресенье, 3 миллиона на понедельник. Сумки налик, карманы к налик, я прячу налик даже за телек. Два миллиона на воскресенье, 3 миллиона на понедельник. Сумки налик, карманы к налик, я прячу налик даже за телек. Два миллиона на воскресенье, 3 миллиона на понедельник. Все, стопы, блядь. Что-то, блядь, повторяющийся, блядь. Стопы. Хуйня. Бля, да я даже, ну... Вообще, блядь, я пошел домой, нахуй. Не, понял, я даже не понял, блядь, что он там поет, да. Вот есть Night Lowell, блядь. Bottom Top называется песня, блядь. Bottom новый, Top? Новый сингл, блядь. Прикольно. Bottom Top. Bottom Top, Night Lowell. Lowell. Level. Нет, Lowell. Lowell. Take you from your bed, you don't give away yet. Always knew you was a snake. Close the curtain, then I tell that bitch. Give me top, give me top, give me top. Tell my God, pick me up from the bottom to the top. Hey, fuck in the back of the truck and I'm giving a bang. Oh my God, didn't realize your nigga was so mad. Give me top, give me top, give me top. Tell my God, pick me up from the bottom to the top. Hey, money, you niggas want money. Come work for me, make you do shit. On the shirt, if you tryna switch on me. They say they saw me lag, but that nigga never got me. They say they got the drop, but them niggas never got me. I rule the world, bitch, who's gon' stop me? My bitch, you ride or die, like I'm Clyde and she funny. Left you guys for dead, and still I'm not sorry. Это все? Да. Блядь, охуенно, качну, блядь, вообще. Вот такую музычку, да, надо. Вот такую надо музычку, блядь. Ну, я не знаю, что сказать, блядь. Охуенно. Нечего говорить вообще, прям.
прям качает. Чё, по настроению, короче, я не знаю. В смысле, блядь? Я такую хуйню слушаю, когда у него такое вот настроение, нахуй, ебашит там кого-то, блядь. Так, сука, подними свое настроение, блядь, каске, заебал, блядь. Хуяришь, блядь. Охуенно, блядь. Жмешь, блядь, давай. Все, ладно, да, заебал, давай дальше. Короче, следующее мы слушаем. Охуенно, блядь, было. Благовайт, блядь. Благодарен. Кто, блядь? Благовайт. Конечно, пингвин, блядь. Давай все слушаем. Ну, давай. Обложка пингвина, блядь. А ты торопишься, когда кот феномен. Ты же знаешь особенность, ты же часть истории. Оу, могу, I'm frozen. Сердце заморожено. Как не так, как Сноуден. Поменял стороны. Ну, неплохо, короче. Блядь, это единственное, я понял, блядь, я нихуя не пойму, что он там, там очень круто звучит. Не, ну... Но знаешь, что мне не нравится? Вот, блядь, вот, сука, убей, мне не нравятся вот эти стрекотания, блядь, которые, знаешь, и бочка, блядь, какая-то там бочка, блядь, она какая-то, блядь, вот не в кассу, сука, блядь. Благовай. Благовай, я сказал. Благовай. Ну, ничего, блядь. Прикольно, мне понравилось, блядь. А у него есть еще треки? Хуй, блядь, что он там поет? Так. Не пойму, блядь, ну прикольно. Короче, смотри, есть еще трек Тефесты, Что, блядь? Тефеста и Дора. Дора это, которая Дашенька и Башмачок? Я, честно, блядь, вообще не знаю. Блядь, жулик не воруй. Называется Каендо. Каендо? Каендо. Блядь, звучит прикольно. Каендо. Поехали. Давай, звучит прикольно. Между тобой и мной километры дорог. Это точно рэп, да? Вечером разговоры, в голосе дрожь. Я закрываю глаза, и мы снова с тобой вдвоем. С тобой вдвоем. Но не ощутить мне больше вкус твоих губ. И не почувствовать тепло твоих рук. Мне тяжело одной, но я все еще жду и жду. Я жду и жду. К черту твои сантименты. Я хочу настоящих чувств. Письма не заменят встречи. Оттолкни меня, чтоб вернуть. К черту твои сантименты. Я хочу настоящих чувств. Письма не заменят встречи. Ты говорила, расстояние не губит. Ты говорила, что так закаляется сталь. Я обещал, что скрасим будни, делая фреш всей палитры в стакан. На моих глазах антресоль, она напоминает о тебе. Даже птицы во дворе, даже дым сигарет. Все та же боль в голове. Мы мечтали улететь, пропасть и не вернуться. Да не так, чтоб недели на две, а так, чтоб забыли нас все. Долой, обрубим все сети. Приди, эй, мами, дай дать, я замер. Волна, цунами, каэндо под нами. Приди, эй, мами, дай дать, я замер. Волна, цунами, каэндо. Нет. Блять, ну понял, это такой, короче, трек, ебать, танцевали просто, блядь. Да какой-то бачата ебаная, блядь, мне... Ну вот именно, это, блядь, да, ебать, бачата, понял. Да, блядь, это добрая музыка просто, блядь, это просто добрая музыка. Музыка добрая, хорошая, блядь. Да. Она настроение поднимает, ну, нахуй, понял, блядь? А мне прошлый трек зашел, пищи, блядь. Я же говорю, по настроению, блядь. У нас, короче, сегодня с тобой, сука, разное настроение. Да поливать вообще. Ну, короче, если хочешь, то и мою оценку треку. То, блядь, ну, как бы... Ну, короче, блядь, шестерочку поставлю, нормально. Сойдет. Не, ну, как бы я тоже не буду прям... Я не доканчиваю, не доебываюсь, я просто, блядь, да, я говорю о том, что, блядь, это просто такой, типа, ну, танцевальный, добрый прям... Может быть, даже он станет хитом, блядь, понял? Вполне возможно, блядь. Нет. Что там дальше, блядь, у нас...
Что-нибудь разъебочное ты мне еще сегодня включишь, блин, а? Или нет, вот эти, блядь, танцы бачата нахуй, блядь, с текилой, блядь, на берегу нет, моря, смотри, солнца, здесь, блядь. Смотри, короче, Лизер выпустил новый сольный трек, называется «Водой». Мне кажется, он сейчас пустит такую воду, блядь, что мы охуеем, блядь. Мутную ему. Я тебе говорю, 15 секунд, нахуй, блядь, дальше будет, блядь. Давай, ну включай его, все, поехали. Давай. О, ебать. Опять у тебя закат. Я слышу, блядь. Опять у тебя закат. Я слышу прям, сука, он, блядь, давай. Не подведи, братан, заебал. Давай, ебаш, блядь. На фоне дождевого неба, сидя в бетонных склепах, цветы прорастали насквозь из моей грудной клетки. Назло всем запретам, меня снова окутают мысли, меня снова загасят сомнения. Вся ваша правда раскидана по полюсам. Вот почему я не в силах поверить. Я стою на краю обрыва, и мне страшно сделать шаг. Мысли окутаны, как в кандалах, минуты проносятся мимо. Новый день так похож на вчерашний, новый день так похож на вчерашний. А может быть, все это просто приснилось. Просыпайся. Я бы хотел стать прозрачной водой, приливать в океан, стать ветром полей, уносить за собой все, что грузит наш день, быть холодным, как ночь, пробиваться к земле. Я бы хотел стать прозрачной водой, приливать в океан, стать ветром полей, уносить за собой все, что грузит наш день, быть холодным. Лучше, ебать, это конец, прикинь, сука, мы нахуй слушали, ну да, бля. Да, сука, охуенное начало, охуенное окончало, блядь. Ну, не знаю, ну, прикольно, короче, прикольно. Ну, бля, как бы не то, он очень прикольно похож на Замбези, бля. Нет. Я тебе говорю, вообще очень похож. Нет, честно, я не услышал вообще. Бля, никого, очень блядь похож, бля. Это понял? Ну, это больше похоже, блядь. На Замбези, блядь, это похоже, блядь, я тебе говорю, вообще Замбези один. Нет, типа, я имел в виду с кем-то даже сравнивать. Ой, я знаю, что ты такую музыку любишь, пиздец, что ты, блядь, сука, это твой... Она прям, сука, я ее нахуй добавлю, я ее добавлю. Это трек твой в следующей неделе, блядь. Я ее, сука, добавлю нахуй, блядь. Ебать, я буду, блядь, слушать в тачке. Это уж точно, это, блядь, в этом я, блядь, не сомневаюсь. Я уставлю реально, блядь, я, короче, ставлю ему... Бля, ну восьмерку твердую, нахуй, понял? Восьмерку. Нет, понял. Не сказать, что меня, ебать, прям зацепил, нахуй, чем-то. Ну слушай, блядь, и кайфуй просто. Все, пиздец. Реально, блядь. Таких треков реально мало, понял, блядь. В смысле, блядь, мы до этого слушали, че, блядь? Нет, блядь, это не то заебал, блядь. Во-первых, он по-русски, нахуй. Я слышу, что он, блядь. Я слышу, что он поет, ну понял. Он прям реально, ебать, понял, мочканул. Прям охуенно, блядь. Ты понял, заебал. Я тебя понял, давай дальше. Бля, давай еще раз послушаем по-братски, блядь. Нет, блядь, да ты охуел, блядь. Надо добавить его нахуй. Друзья, блядь. Смотри, есть «Сквозь баб», ебать. Типа по-английски, но ебать по-русски, да? «Сквозь баб»? Ну вот. Прикольно, давай. «Сквозь баб», ебать. Давай. «Пусси Султан» называется трек, блядь. Пиздец. Давай нахуй. Бля, а что комментарии какие? Комментарии... вот, я без пиздежа, блядь. Ебать усы, как у поебанной лисы, блядь. Ну давай, давай. Не, ну он же про усы написал, а не про трек. Давай, включай. Давай. Без обид, блядь. Не, все, я уже понял. Тихо, тихо. Сейчас будет. Сквозь бабу. Натяну визи, нанесу визи, заложишь на спинку, будто бы ты на УЗИ. Я не тортик, но мне есть чем тебя угостить. Это бы сидит, нам не сидит, как Саркози. Подними с утра будильником из твоих стонов. Ты мне как сестра, но я люблю игру престолов. Мой болт на стендапе, зову его Долгополов. Будет по-собачьей, но не надо кушать. Я холодный, как Саб-Зиро, говорю, иди сюда. Все расходы на резину, детка, беру на себя. Бэби, бэби, двигай, двигай тазобедренный сустав. Я пришел, чтоб показать ей, кто такой пусси султан. Кто такой пусси султан? Давчик! Давчик!
все, гаси нахуй, блядь, гаси нахуй. Блядь, короче, все, заебись, мне вот эти дудочки не нравятся, блядь. Дудоньки, блядь, вот эти пиздец, блядь. Бля, хуйня, вообще не люблю их. Это старая, это хуйню я слушал еще на М65, на Сименсе, блядь. Хуй знает, в каком 6-7 году. Не то. Ну, да, базара нет, блядь, ну, Качева прикольная, блядь. Ну, блядь, ну это нихуя не рэп, короче, блядь. Гуф, Муравей, DJ Safe и C4, блядь. Ты таких знаешь? Гуфа? Гуфа, блядь. C4, Гуф, Муравей, DJ Safe, Маятник называется, понял, блядь? Поехали, блядь. Ебать, блядь. Не, нормально, блядь. Да охуенно заебал. Ёбну, блядь. Время скользит. Дым лишь улетает вверх, меня одни удары мать. Скоро уже растает снег, и мы с тобой увидимся вновь уже по весне. Время скользит, дым лишь улетает вверх, меня одни удары мать. Скоро уже растает снег, и мы с тобой увидимся вновь уже по весне. А дым лишь улетает вверх. Там наверху сидит он и смотрит сверху на нас, на всех. Время скользит, мы с шага переходим на бег. Хотим все успеть, так важен успех. Всем так нужны деньги, а мне важны деньки. Жизнь пролетает мельком, скоро кончится, прикинь. И неизвестно, что там дальше, может просто темнота. Мы все становимся старше, пленку назад не перемотать. Не исправить старых ошибок, ушедших не вернуть. Но раз мы все еще живы, значит мы нужны ему тут. Видимо, у него остались на нас какие-то планы. Двигаюсь плавным, а? Слежу за кармой, на связи с мамой 24/7. Для нее это странно, что я начал звонить ей каждый день. Зла не держу ни на кого, всех давно простил. Стараюсь идти с добром, боже, дай мне сил. Который час, смотрю на часы. Вот оно счастье, от зимы до зимы. Стрелки на нас оставят следы. Здесь и сейчас я должен быть сильным. Который час, я смотрю на часы. Вот оно счастье, зимы до зимы. Стрелки на нас оставят следы. Здесь и сейчас я должен быть сильным. Минус слова, читка и вся остальная хуета, блядь, она просто, блядь, впирает я, которую слушаю, понял, блядь, и тебе по кайфу нахуй, блядь. Хорошо. Похуй вообще, блядь.